Здорово. Пара вещей поколений мелких. Во-первых, пыльник, который я вот не так давно выкидывал, типа временный пыльник для стойки. Сколько он проходил? Он проходил 2000 километров. А родной пыльник, который я устанавливал по-нормальному, он проходил где-то 1005-6. То есть разница не столь велика. Что с ним стало? Его размолотило. Но, собственно, он выполнил свою задачу. Он помог продержаться стойки до конца весны. В гараже потеплело, и, наконец-то, я сделал нормальные пыльники. Вот так это все выглядело. Итак, докладываю. Вот что стало с пыльником после 2000. Причем километров 100 назад я залазил, смотрел, он был целый. То есть где-то что-то одно неловкое движение, и он треснул. Так что вот как временная мера, этот вариант вполне подойдет. Что же касается решения на постоянку, то лучше вот резинового пыльника не найдешь. Кроме того, я еще взял силиконовый отбойник. Там же в том же магазине стоимость 86 рублей и 400 с чем-то. Пыльник собака очень дорогой, на удивление. Так что, как временная мера, пластиковый пыльник вот такой вот разъемный вполне имеет место быть. И вторая фишка. Тут неожиданно на колени обнаружился интересный стук. При поворотах, особенно на гребенке, очень хорошо его было слышно. Появился он особенно отчетливо, когда я снимал глушитель для того, чтобы подтянуть ручник. Вот из-за чего он возник. Итак, где же он? Где же он? Вот смотрите, там у нас корма, тут запаска, тут глушитель. А от глушителя труба проходит над балкой. И вот в этом месте, труба стучится о кузов. Причем стучится она настолько ярко и громко, что ощущение, что что-то в машине развалилось. Вообще этот звук на хороших неровностях появлялся и раньше. Но я думал, что это либо устают задние стойки, что, вероятно, у них уже пробег достаточно большой, либо разбило штоком заднего амортизатора кузов в районе стакана. Там отверстие, через которое проходит шток, его постоянно раздалбывает. И сверху снизу стоят две печеньки круглые. Кто разбирал, тот знает. И вот в этом месте как раз кузов постоянно эту дырку раздалбливает, и начинается звонкий, яркий звук. Вот звук очень похож. Я думал, что это из-за этого. Но, как оказалось, дело было не в бобине. Если вдруг появился стук, проверь, может быть, это не то, о чем ты думаешь. Затем все. Собственно, если было полезно, так. Если было не полезно или есть что добавить, так. И все, пока.